Привет, друзья подписчики, и привет всем, кто смотрит мои видео. В этом видео расскажу, что случилось и какая проблема возникла с муфтой моей Mazda CX-5 2020 года. Пробег 55 тысяч километров. И не закрывайте видео так быстро, потому что у меня для вас важная и интересная информация. Расскажу, как муфту отремонтировали, и поговорю о проблемах, которые возникают в полноприводных машинах, и как решаются эти вопросы. Сначала разберемся, в чем же суть механизма муфты в автомобилях. В основном в старых выпусках полноприводных автомобилей, когда это нужно было, полный привод вручную включал водитель с помощью рычагов в кабине. В современных автомобилях все это устроено по-другому. В основном постоянно включен передний привод. И когда машина начинает буксовать, электронная система догадывается об этом. И блок управления посылает сигнал в муфте. И муфта включает задний привод. То есть основное предназначение муфты – автоматическое включение и отключение полного привода, без участия в процессе водителя. В общем, существует такой миф, что у Mazda имеется полезный муфт, и часто они портятся. Но это не совсем так. Спросите любого мастера, кто ремонтирует дифференциалы муфты полноприводных автомобилей. И они вам подтвердят, что муфты и редукторы портятся не только на Mazda, но и на Toyota, Lexus, которые считаются самыми надежными автомобилями. Был лично у меня такой опыт на Toyota RAV4 2018 года, но сейчас не об этом. Сейчас поговорю, что случилось с муфтой моей Mazda CX-5. Машину пригнали из Америки, отремонтировали, и часто она стояла на стоянке, так как есть у меня и другая машина Toyota Hybrid, и часто на нем езжу. Иногда приходилось и на Mazda ездить, и недавно заметил какие-то подергивания. Было такое ощущение, что как будто какой-то гайка заднего траверса открутился, и иногда при трогании, при торможении, при повороте или черт ее знает когда, доносился какой-то звук сзади, и в это время чувствовалось, что машина пинает, подергивается. Поднял машину на подъемнике и ничего подозрительного не заметил. Звонок к другу. Объясняю, вот так и так. А он говорит: «Миша, не хочется тебя огорчить, но это плохие симптомы. Помнишь, в прошлом году мамука пригнал из Америки такую же самую машину? Так он, когда отремонтировал ее, увез потом в Москве, и по дороге тоже самые пинки и подергивания он заметил. Пригнал он там машину в мастерской, и москвичи диагноз проблемы муфты поставили». Да, помню, конечно. Потом мы отсюда ему другую БУ муфту отправили. Цены у нас на БУ муфт в Грузии от 400 до 600 долларов колеблется. Если проблема в муфте, тогда лучше вешаться, так как это дорогой ремонт. Друг по телефону говорит: «Хочешь, у меня есть БУ муфта от американского CX-5 остался, которую он пригнал примерно 6 месяцев назад. Если подойдет по цене, договоримся», — говорит он. Хочу, конечно. Если подойдет, цена на муфту от друга не такой страшной будет, и как-нибудь договоримся. На другой день забираю муфту и лечу профилактике. Там с мастером-ходовщиком договариваюсь, и заменили муфту. Дифференциал масло заменили, так как не очень качественно оно выглядело. Вторую мою муфту кидаю в багажник и домой радостно мчусь. Но мой радость недолго продлился.
через несколько километров странный звук и пинок. Может, показалось? Нет, еще через несколько километров подергивания. Неужели муфта моего друга тоже испорчена? Или причина в другом? Прихожу домой и сажусь за компьютером, начинаю искать информацию о проблеме и ремонт муфты. Вот телефонный номер мастера в Тбилиси, который имеет опыт работы с муфтами. Звоню, разговариваю, рассказываю приметы, симптомы, и он говорит, это на 99% признак испорченной муфты. Приезжает в Тбилиси, сниму, если оно не перегрето, разберу муфту и восстановлю. Цена работы $200. А как узнать, перегрето или нет? Это можно узнать после снятия муфты по виду. Если с внутренней стороны замечаются темно-синие пятна на металле, то есть цвета побежалости, значит муфта работала в перегретом режиме. Слава Богу, такого не было на моем и на муфте друга. Ну ладно, идем дальше. Вот еще ремонтная контора в Москве ремонтирует и восстанавливает муфты разных машин. Что тут и вообще в интернете говорят об проблемах муфт? Гул в заднюю сторону автомобиля, как у турбины самолета, даст вам понять, что неисправна муфта. Конструктивная особенность CX-5 до 2017 года выпуска такова, что если вовремя на это не обратить внимания, то разрушение подшипников ведет за собой поломку электромагнита. В этом случае на приборной панели загорается ошибка неисправности полного привода. И далее происходит разрушение всей муфты. Вторая важная причина поломки муфты – это перегрев. Несмотря на полный привод, перегрев происходит во время буксования. Не только Mazda, но и другие машины тоже не любят буксовать. Если в грязи или в снегу машина буксует, не надо ее мучать. Чтобы легко преодолеть режим буксования, для этого на Mazda есть такие кнопки. Жмем и пробуем в течение 10-15 минут. Если это не поможет, тогда с помощью Tiptronica переключите скорость АКПП в первом положении и попробуйте так тронуться. С большой вероятностью это вам поможет, и ваша муфта не будет страдать от перегрева. Если эти лайфхаки тоже не помогают, тогда лучше не мучать машину и муфту. Держите в багажнике вот такой буксир и попросите кому-то помочь вытянуть вашу машину. Вот еще что пишут знающие люди. Если у вас автомобиль CX-5, CX-9, CX-30 из США после 2017 года выпуска, то у вас, скорее всего, маленький пробег и муфта работает некорректно. Происходит это из-за особенностей эвакуации авто в США. Там не поднимают авто целиком на платформу, а цепляют за переднюю часть и тащат на задней оси, что категорически запрещает завод-изготовитель. И, как следствие, муфта перегревается и сгорает. Симптомы. При повороте, особенно с места и с полностью вывернутым рулем, с задней части автомобиля раздаются удары, пинки, удары при трогании с места, затруднения при развороте. Лучше не тянуть с ремонтом, заменой, иначе в дальнейшем муфта может развалиться и повлечь за собой повреждение редуктора. И тут я адрес этой компании в Москве для вас выкладываю. И хочу предупредить, цены у них прямо столичные. Ну как без этого? Это же Москва, где в обороте основная куча денег страны. И, конечно, цены там не так уж демократичные, как в других перифериях в России. В
Москве обыкновенная работяга или крупный чиновник все хотят жить по-столичному. Вот так я подыскивал информацию в онлайн и вдруг вспомнил, что у нас в городе тоже есть хороший мастер, который работает именно на дифференциале и муфте. Другой день иду туда, на окраине города Кутаиси. Вот ее номер телефона. Показал мою муфту, объяснил ситуацию. Он послушал, осмотрел муфту и говорит, та причина именно муфты. Если хочешь, оставь муфту, говорит он. Разберу, отремонтирую и завтра заменю полностью на твоей машине. Цена вопроса 400 лари, то есть это примерно $150. Ладно, согласился я. Так лучше, чем купить другую муфту за $500. Или ездить в Тбилиси, чтобы отремонтировать ее там за $200. Оставил муфту и на другой день подъехал. Заменили, сняли муфту моего друга и поставили мою отремонтированную муфту. Мастер Валера оказался хорошим разговорчивым человеком. Если хочешь, говорит он, ко мне почаще заглядывай в мастерской. Посмотри и посчитай, сколько муфты от Toyota я ремонтирую за неделю. Но для меня главный вопрос не в этом, а в том, будет ли нормально работать моя отремонтированная муфта. Да будет, говорит Валера. Все, что нужно было, я там отремонтировал. Я не знаю, друзья, может он просто разобрал муфту и внутри только одну гайку подкрутил. И, так сказать, за эту мелочь взял $150. Но он знает свое дело. Если муфту неопытный человек разбирает, там внутри столько фрикционов, подшипников и, в общем, деталей, что хрен потом обратно соберешь. Так что лучше отдать это дело мастеру и довериться ему. С тех пор уже прошло примерно неделя, и все отлично и нормально работает. Уже никаких пинков, ударов, странных звуков и так далее. Все в норме, друзья. Ну и все тут основное, что я вам хотел рассказать. Задавайте вопросы в комментариях. И если не я, то другой наш посетитель ответит вам. Спасибо всем, кто досмотрел до конца видео, и просьба подписаться на канал. Жмите колокольчик и поделитесь.